часто спрашивают, а где я беру время? Я его могу взять с другой планеты, могу взять со звезды, могу взять с Солнца. Это будет разное время, и оно вводится в мозг разным людям. Потому что есть люди Солнца, есть люди Луны, есть люди звезды. Время на звездах много быстрее, концентрированнее. Время на Солнце чуть спокойнее и разряженнее. Время Луны совершенно спокойное, умиротворенное. И разные люди нуждаются в разном времени, чтобы они все-таки смогли раскрыться и осознать, что они здесь делают, что они тоже есть для планеты некая аномалия. И когда мы с вами закончили прошлую программу, мы закончили на очень высокой философской ноте. На той ноте, что любой познающий разум все окружающее начинает сворачивать. А если разум убрать, то все будет разворачиваться и раскрываться. Как бы разум всегда стремится к семенам. Желал бы он того или не желал, он сокращает вегетативный период. И делает это так естественно. Ему надо сразу результат, посмотреть семена, что из чего состоит, куда-то войти. А у природы же нет времени, его вообще нет. Поэтому мы дадим чуть больше солнца, начинают деревья расцветать, хотя, казалось бы, зима стоит, а им все равно. Им главное температурный режим. Они не ждут календаря. Календаря ждет только человек. Человек говорит, ну рано для весны. Он говорит, ну рано для зимы. Он говорит, ну вообще все поменялось. У нас и зимы не было, и весны не было. Вот сейчас мне рассказывают при приезде в Алмату. Ну все у нас теперь не так. Раньше бы в это время урюк цвел, теперь не цветет. Осень стала не такой. И это все происходит только внутри человека. А для природы все такое. Вот как она восприняла, так и восприняла. Она живет, как ей живется. Создадут какие-то условия, она будет такой. Уберут эти условия, она будет другой. Какие-то условия исчезнут навсегда, пойдет мутация, которая закрепится где-то. Но в природе времени нет. А в человеке есть. А на переходе есть природа человеческая. И в этот переход всегда самое сложное попадание идет. Потому что когда человек начинает встраиваться в природу, главное, чтобы он сохранил себя. Главное, чтобы он сохранил процесс, пустотность, желание изменить, желание разрушить, но не настолько, чтобы это исчезло. Если человек вступил на тропу познания, он желает разрушить все до конца. И называет это научным подходом. Обязательно нужно залезть в ДНК, что-то там вырезать, куда-то вставить и посмотреть результат. Обязательно нужно залезть в атом, из атома в электрон, все расщепить и дойти до конца, а до конца нельзя. Если человек доходит до конца, он разрушает настолько, что теряется весь смысл. И расстояние между желанием познать до конца, до результата, и вовремя остановиться, есть побуждение мозга, в которое можно вводить время. То есть время начинается там, где мы не стремимся дойти до конца. Нам не нужен результат. Ну хорошо, признали нас, дали нам какую-то премию. Ну прекрасно, но это идет само собой. Это не желание наше. Это не наш уровень восприятия мира. Это просто есть те, кто на данный момент фиксирует, что мы имеем право. Вот за это время на меня просто посыпались разные этикетки. Доктор одних наук, доктор других наук, профессор одной академии, профессор другой академии. Даже я становлюсь, допустим, профессором Академии обороны и правопорядка, что я никогда не ожидала, или доктором медицинской психологии. То есть те этикетки, к которым я никогда не стремилась, они не мешают жить, нет. Они даже где-то помогают жить, когда ты становишься лауреатом того, лауреатом другого, для тебя открываются какие-то дополнительные двери. И выходят более интересные люди, более закрытые люди, может быть. Как бы легче их раковину растворить. Чем у тебя больше знаменитых этикеток, тем легче ты растворяешь раковины. Тем интереснее люди оттуда выходят из этих раковин, тем больше жемчужин в этих раковинах и меньше моллюсков. Но всегда должно быть расстояние во время.
Поскольку если что-то завершено, оно уже уходит к природе. И пусть оно существует само по себе. А процесс, он остается, если мы умеем вовремя затормозить. К сожалению, очень мало тех, кто пытается затормозить вовремя. Они, наоборот, входят в уже готовую этикетку и начинают извлекать пользу из этикетки. Получается еще более закрепощенный процесс, еще более плотная ситуация, и тогда уже планета их берет и начинает над ними властвовать. С этого момента они ничего сделать не могут, они уже не творцы, они уже рабы той этикетки, которую на себя одели. Они уже будут доказывать до конца, что они соответствуют этому знанию, что они теперь нобелевские лауреаты, они должны быть такими. За это время я еще объехала очень много стран, причем общалась с людьми. Раньше меня интересовали страны, меня интересовала природа, меня интересовали отношения людей и природы, а сейчас меня интересовали только люди. Я приезжала в страны и практически уже не замечала, что вокруг. Меня интересовало, как они относятся и что. И каждый раз я натыкалась на следующее. Мы вас ждали другой. Потому что, доктора наук так не выглядят. Вы что? Вы должны быть в очках, вы должны быть слегка присогнуты, вы должны говорить только умные мысли, и вообще вы не должны улыбаться. Вообще, почему улыбаться? По какому праву? Они постоянно рисовали какой-то мой образ, и он никогда не совпал. Он ни разу не совпал ни в Америке, ни в Англии, ни во Франции. Он не совпал с теми этикетками, которые мне нарисовали.